Ты только решила подсушиться к лету и сразу захотелось сладкого? Приготовь этот яблочный пирог, после которого тебя точно не будет мучить совесть. Берем 3 яблока, очищаем от кожуры и натираем на терке. В миску разбиваем 2 яйца, добавляем соль, 5 ложек сахара или сахзам, если используете. Хорошо перемешиваем венчиком и добавляем 250 грамм сметаны, у меня 15% жирности. 180 грамм муки, разрыхлитель, ванилин и корицу. С яблок хорошо отжимаем весь сок и добавляем в тесто. Я люблю брать яблоки покислее, мне кажется, в сладком пироге они раскрываются особенно вкусно. Переливаю готовое тесто в форму и убираю в духовку на 40 минут. Даем пирогу время немного остыть и вынимаем из формы. Получается очень ароматно и вкусно. И точно не помешает подготовке к лету.